Приветствую всех, дорогие друзья! Вновь рад всех приветствовать здесь и сейчас. После крайней катки чуток приболел, вот реабилитируюсь. Ну, по голосу это как бы понятно. Контента у меня для вас много, поэтому канал ни в коем случае не спускается. Сегодня речь пойдет о той самой ситуации, про которую я упомянул в прошлом ролике. А если вы его не смотрели, то посмотрите, ссылка в описании. Ну что, поехали посмотрим, что там за ситуация. Ну чё, ребята, всем привет! С вами все тот же Никита. Ну сейчас, ладно, поеду, все расскажу. В общем, приятного просмотра.
Да, вот и выехал я. Хотя не, вот туда тоже можно.
хорошо прохватили, вообще класс. Фу, я прям кайфанул. Фонтанчик. Хе. Блин, опять что-то похрустывает сзади. Хрен его знает, что это такое. Крестовину вроде поменяли, вроде она хрустела, а что-то до сих пор хрустит. Причем вторая крестовина, она живая была. Вот. Поэтому, на самом деле, хрен его знает. Фу, зато вот так красиво. Короче, я так и не объяснил вообще суть этого видоса, вот. Просто осенняя такая покатушка по лайту, на сликах, вот, как раз проверка сделана, проделанная работа, скажем так, то, что у меня потек вот тот вот сальник, вот тот, который из редуктора на кардан выходит, он у меня потек. Вот, а сейчас он не течет. И мне крестовину поменяли, вон она новенькая. Не на камере, не знаю, видно, не видно, но она там блестит. Вот, и все, как бы, поехали дальше. Поэтому сегодня такой тест легкий получается у нас по месту. Катаемся. Такие дела. Так, ну вот в этой луже у нас сидел как-то батя мой. Ну давай попробую, хоть, блин, в грязь залезу. Ну и что на лебедке? Хорошо. На сликах. Оп-оп. А батя там на мудах вторых застрял. 28-х, между прочим. Да, ребят, на самом деле ручки решают. Я причем, ну так, чуть-чуть устал. Поэтому нормально. Такая развлекуха нам тоже нужна.
Блин, был бы я на мудах, я бы здесь поехал. Так, ну... Не, надо сюда.
классика жанра. Фу. А. Да, неприятно. Ну что, ребятки, что обычному человеку плохо, блогеру контент, как говорится. Короче, телефон положил, геопозитор сейчас отправляется, надеюсь, отправится. Здесь инета как такового нету. Вот, если получится, соответственно, со мной приедут. О, геопозиция отправилась, ебать, охуенно. А где она отправилась? Сука, не видно здесь. Ну, короче, где-то. Так, в общем-то, что я сделал? Я положил палку, и сейчас будем пробовать толкаться, что. У нас выбора как такового нет. Ой, блядь. Это пиздец. Алло.
Ну чё ты там? Ты едешь? Да, Ебать ты красава, Данюха. Ты понял, где это место? давай, жди. Давай, слышишь? Набери, если ты, приедешь, меня нет, я погазую. Давай, хорошо. Давай, Дань, спасибо, люблю тебя. Давай, нет. Ебать. Просто пиздец. Чтобы вы понимали, я этому человеку минут 20 назад позвонил. Он без вариатора стоял. Охуеть. Бля, ебать, Даня красава. Пиздец просто. Фу. Ебать. Ну все, чё. Сейчас ко мне. Я надеюсь, что приедут и помогут. Ой, блядь. Вообще ни хера не видно. У меня руки просто в кровь. Я обручки стер. Фух. Так, ладно. Че у меня, во-первых, по бензу? Нормально еще. Так, теперь момент следующий. Телефон со звуком. И надо в грудь его положить, чтобы, если что, почувствовать хотя бы, как Даня мне будет звонить. Так, момент номер 2. Бля, надо фонарик. Короче, я хуй знает. Там, блядь, какой-то шорох в лесу. Я вот завел. Бля, и на самом деле стрёмно мне пиздец. Сейчас будет весело просто, если... ну, Даня не едет за мной. Но он сказал, что едет. А он врать вряд ли будет. Фу. Бля, на телефоне 8% еще. Бля, короче, у меня сейчас нервишки пошаливают уже. Ну, типа, просто стрёмно. Типа, я один в лесу где-то. Я знаю, правда, где. Но, тем не менее. Бля, я понимаю, конечно, это максимально неправильно с моей стороны. Но, бля, дай Дане позвоню. Мне пиздец страшно. Он сейчас, я понимаю, что он едет. Просто убедиться, что он скоро будет. Но он сказал, что он едет. Недоступен. Он едет, значит. А время тем временем где-то 8 часов. Вот. 8:42. Я все еще жду Даню. Даня сказал, что в течение 10 минут 20 будет у меня. Бенз пока есть. Значит, квадрик работает. Вы видите, я его, получается, на эту сторону кинул. Вот туда, блядь. Фух. Вот на ту сторону, получается. Вот туда, да, я его кинул. И все. Я не могу его больше кидать на сторону, которая ближе ко мне. Вот я сейчас где стою, на правую подножку. Зацепиться ногами не могу, соскальзываю. Я уже и так, и сяк, и этак. Просто ноги уезжают. Печально, конечно, что вот так вот и случается. Я забыл одеть. Ну как забыл? Просто лень было муды одеть. Кто-то звонит. Да, Дань. Ты можешь скинуть точку в Яндексе, они были, ты же полное говно. В Яндексе. Короче, бля, смотри, слышишь что? Я тебе так сейчас объясню. Я сам в такую пизду заехал.
по навигатору. Он меня привел вообще к какой-то заброшке. Да, вот, смотри по карте. Вот деревня Акулилина. Да. И найди Меньшова. Меньшова? Да. Не нашел. И между ними, вот между ними прям четко, есть лес такой, видишь? Ну как сказать? Ну да, да. Вот, и прям посреди вот этого леса, прям белая такая полоса есть, она без леса, видишь? Нет. Ну там что-то в форме оврага такого. Чего еще раз? Ты сейчас где точно мне скажи? Долматово. Долматово, да? Блин, я не доехал до Акулилина. Блять, у меня просто руки трясутся, у меня 5%. Смотри, вот как из Долматова ехать в Акулилино, слышишь меня? Да. Там прям по дороге, там единственная дорога, которая будет идти. Там будет шлагбаум первый. Через шлагбаум первый проезжаешь, там дальше дорога. По дороге едешь, упираешься во второй шлагбаум. Вправо поворачиваешь, там лес прям будет. Блять, вот где шлагбаум был первый, где охранник еще вышел, вот Даня уже там где-то, блять. Я не могу, меня эмоции переполняют, он уже здесь где-то, это такой пиздец, Данечка, если ты это смотришь, ну я потом тебе еще в жизни все скажу, ну, блядь, ты просто нахуй самый лучший человек, если ты сейчас доедешь до меня и выручишь меня, это просто будет невероятно. Я первый раз в жизни в такую ситуацию попал, реально. Я вот просто хожу туда-сюда вот так вот и просто жду, я не знаю, у меня слов нет. Я говорю, ну признаю честно просто, ну реально вот мне сейчас вот, ну типа, кроме шуток, мне сейчас страшно. Родненькие, ой, пиздец. Блядь, я не могу нарадоваться просто, ура. Фух. Все, хорош. Я, кстати, хотел сюда поехать через лес, я забыл как. Я в итоге выехал на дорогу и по дороге поехал. Бля, ты не представляешь, как я обоссался, когда я заглушенный стою, и я слышу, как медленным шагом ко мне оттуда кто-то идет. Я ебать как пересрал. Я не знаю, я фонарик включил, завел его, погазовал и все. Подержи. На аут нажми. А куда ее тебе цеплять? Сюда? Ой, сорян. Давай. Ой, бля, Данечка! Ой, бля! Все. Хорош. Бля! Ой, бля, Данечка, огромное спасибо. Пиздец выручил.
Ой, бля, я думал, я здесь останусь. Я думал, ты не сюда поехал, потому что свежих следов вообще не было. Да? Да? Странно, я там... Все лужи желтые. Я там, бля, буду в каждую лужу заезжал. А как ты так быстро сделал его? Это не мой. А чей? Это общий сосед. Ебать ты красава, Даня. Это пизда. Бля, Дань, кроме шуток, что-то надо будет, звони, реально. Да-да-да, вот оно, это место, где я засел тогда. Все, да, дальше я знаю, как куда ехать. Фух. Все, выехали с речки, едем до Даниного дома. Ну и там я на мойку. Ура, мыться. А, руки кровь. А, мозоли будут. Какая боль. Так, сейчас над водой себя влить. Вода.
Все, ушел. Фу, все, помылись, Данька уехал, у меня вот руки просто в кровь стертые, мозоли ужасно болят. Вот, но это не повод расстраиваться. Сейчас мы с вами зайдем в магазинчик, что я попить, честно говоря, хочу. Оп. Иди, пошел. Тоже пошел. Все. Все, меня тоже помыли, я тоже чистенький теперь. Квадрик. Все, сейчас зайду в магаз. Staring at me, don't get bad. Got my shirt off, the club too packed. It's too turnt, going up like that. 10, 20s in the 4.